Эта житлова пятая виключно населена мирными жителями, стала мишенью для самохидной артиллерийской установки ворога, начипто отведенной по міським угодам. Люди остались без житла. да, в принципе, можете посмотреть все сами. Пострадал весь подъезд. Первый, второй, третий этаж записали, у них прямое попадание. Четвертый и пятый остаются без ничего. Куда нам обращаться? Как нам быть? Вот, скажите. Если разбили, так все. Никто ж не поможет. Никакая. Сука. Что первый раз побили, что второй раз побили. А вы здесь жили, да? Ну, сейчас нет. Ну, приехали, выводим. Как же можно жить, если у нас пятый этаж, зайдите на нашу лоджию, гуляйте. Как полигон. Это не первый, да, придет сюда по, по зданию? Это уже третий у нас снаряд здесь срывается. Угу. В 2014 году, в 2015 году, вот это вот сегодня. То есть каждый год постоянно? Каждый год, да, да, да. у нас пятый этаж, вот же, смотрит на Донецк, там зайдите, гляньте. Как произошло? Это произошло где-то минут 15-25. Времени было. В общем, полностью даешься? обстрел был. И потом, я не знаю, с какой стороны это, что это было, мы даже не знаем. Мы, мы, мы не поняли, мы спали. Мы даже не можем сказать вам. Это был грохот, это было страх. это Ну, вам передать мы не можем. Это было просто очень страшно. Это просто не знаешь, куда уходить. Выходим с квартиры, просто бежим. Куда бежим, не знаю. У нас пострадала со второго этажа Лена Доценко. Доцик Елена. Пострадала у нее осколочное ранение в ногу. Мне есть, я, я просто прошу помогать. Я, я ну, тут, я живу в другой Красного ну, ну да, тут жили знакомые, вот, вещи, что вносим. ну нормально, теперь живут. Приїжджаємо. Ви вважаєте, ми не прийдемо. Далі ми прямуємо до передової. Ситуація там не набагато краща. Терористи гатять і вдень, і вночі не дотримуються жодних мирних угод. У нас тут очень близко подходят, от 550 метров и ближе 370, 300. По вечеру они подходят еще ближе, посадка за этим домом, тут где-то до сотни. Ну работали по нам, мы отвечали. Этот дом прилетели, вогер от авиасо поствольников раздолбала крышу гражданский. На соседний там, через полпереулка тоже раздолбала кусок крыши. В общем, бодаться приходится практически каждый день, каждый вечер. Начинают они. Это труба? Да. Блин Ты смотри, есть. Я вот это убью. желтая, да? Да. да. Блин три наката. Не берет его. И... Ни РПГ. Ни... Я думаю, что даже 82-й миномет его не возьмет.